Псалом 51. После того, как приходил Доик и Думеянин и донес Саулу и сказал ему, что Давид приходил в дом Ахимелеха, что хвалися злодейством сильный, милость Божья всегда со мною, гибель вымышляет язык твой, как изощренная бритва он у тебя коварный, ты любишь больше зло, нежели добро, больше ложь, нежели говорить правду. Ты любишь всякие гибельные речи, язык коварный, зато Бог сокрушит тебя в конец. Изринет тебя и исторгнет тебя из жилища твоего и корень твой из земли живых. Увидят праведники и убоятся, посмеются над ними, скажут, вот человек, который не в Боге полагал крепость свою, а надеялся на множество богатства своего, укреплялся в злодействе своем, а я, как зеленеющая маслина в доме Божьем, и уповаю на милость Божьего веки веков». Вечно буду славить тебя за то, что ты соделал, и уповать на имя твое, ибо оно благо пред святыми твоими.